Больник Вепры 280. Вот там уже на полу у него точно 600 мм, Бачите, и даже трошки выше. Пропан плюс тысла провитря, больник вепр, называется. Еще раз. Больник 280 метров. Мм. Назва его Вепры. Это такой тыкий кабан, скажем и он работает с тисло повітря. Або от компрессора, або лучше вот у нас баллон э, с тислым повітря. И пропад. И может вот так подушно греть. Довольно да, швидко греет Ну, это полтора миллиметра сталь. Набагато сильнее а, греет, чем повітря, яке без тиску, не стисло повітря.